говоря, Артур записал 3 часа своего голоса в специальной нейронке Eleven Labs, которая клонирует голос, который, кстати, тоже покупает у нас рекламу на нашем с Артуром канале AI Master уже. Этот голос Артура, он ему принадлежит. In summary, OpenAI appears to be gearing up not just for a technical upgrade, and consistency and patience are literally the keys here. Мы его сгенерировали с помощью нейросети. Это нормально. Это не роботизированный голос. Это голос Артура, который Артур натренировал с помощью Eleven Labs, понимаете? Аватар — это тоже натренированная модель реального человека. Монтаж делал тоже реальный человек. Это монетизируемый контент. Он приносит нам сейчас по где-то $400 монетизации в сутки. Чтобы искусственный интеллект и нейросеть приносила вам деньги и работала в долгосрок, нужно работать. Что это значит? Нужно не публиковать материалы, сгенеренные искусственным интеллектом, а в своей работе использовать искусственный интеллект для того, чтобы не записывать ролик самому, да? У нас есть свой голос настоящий, который работает, и мы натренировали Eleven Labs. Мы-то потратили на это 3-4 часа, вместо того, чтобы записывать каждый ролик, тем не менее, мы сделали какую-то работу. Если бы мы просто озвучкой какой-то супер базовой сгенерили синтетический голос, Google мог бы счесть его недостаточным авторским комментарием. Если бы мы взяли просто, спросили бы у чата GPT, а как ты думаешь, что сейчас рассказать про искусственный интеллект, чат GPT опять же мог бы смеморизировать, да, что называется, выдать то, что есть в его базе, он сейчас подключен к интернету. Он может выдать чью-то статью из какого-нибудь New York Times без всяких изменений, но так как мы делаем сценарий не таким образом, а берем каждый отдельный блок нашего скрипта и просим его генерить по абзацам, у нас получается хороший авторский классный сценарий с авторскими мыслями. Если все это подобобщить, то получается следующее. YouTube действительно монетизирует контент, который создан искусственным интеллектом, если он сделан со значительным авторским комментарием, если это отдельная творческая единица. Для тех, кто создает какую-нибудь AI музыку 10 часов. Смотрите, помимо того, что мы копирайт-фри вот эти вот все штуки нужно пройти, да, всю вот эту одищу, так еще и если вы делаете какой-то ролик, например, у вас стрельнула какая-то мелодия, вы берете эту мелодию, перебиваете, делаете ее с другой картинкой, потом ту же картинку, но со старой мелодией. То есть делаете разные комбинации из одних и тех же исходников. Это будет сочтено автоматически сгенерированным контентом, либо автоматически сгенерированным спамом. В чем отличие? Когда можно замонетизировать powered by AI контент, даже если это просто обычная музыка под фотографии. Смотрите, для YouTube важно не нейронка, а авторский комментарий. То есть, если вы пишете в заголовке «Осенний лес такой-то, такой-то», там звуки природы, водопада, если вы четко прописываете каждый ролик, и он каждый имеет отдельную идею, если вы пишете какой-нибудь, не знаю, арабский фонк, но там все еще одна и та же попса, это автоматически сгенерированный спам. А если вы нейронкой делаете сначала арабский фон, какую-то попсу, еще какую-то мелодию, все это миксуете на одном канале и делаете музыкальный канал, который размещает контент, сделанный искусственным интеллектом, но в каждом ролике есть какая-то уникальная задумка, все ролики не одинаковые, а содержат какие-то разные смысловые части, и эти самые ролики собраны из AI-контента, но который был создан из уникального контента. Если вы брали какой-то арабский фон, который вы написали сами, или вы взяли какую-то попсовую мелодию, которую сгенерировали в нейросети, но из вашего насвистывания. Вот сидели такие... Вот я насвистел, это скорее всего уникально. Вот если я вот это закину в нейронку и сделаю из этого песню, и буду делать канал, где я буду делать разные насвистывания в разных стилях, с разными тематическими картинками, это